Телефон, который окажется слабее, я просверлю насквозь. Начнем. Для начала замеряем мощность первого телефона. Заходим в Telegram и ищем там специальный бот, в котором будем тестировать мощность телефона. И начинаем измерение. Первый телефон набирает там 6000 зайцев. Далее тестируем мощность второго телефона. И он набирает там целых 14 тысяч зайцев. А это больше. Значит, первый телефон мы просверливаем насквозь, как я и обещал. А сколько твой телефон способен набрать в этом боте? Напиши свой комментарий и какой результат набрал твой телефон.